Стоит ли делать на своей квартире скрытый плинтус? Сейчас расскажу, сколько это будет стоить. Сначала надо подготовить нишу под его установку и заложить профиль. Это стоит 1000 рублей. Затем установить сам плинтус, цена 1100. Затем произвести подготовку под покраску 400 рублей. Покрасить плинтус 350. Итого поработав 2850. Не забываем, что нам лишь сам плинтус приобрести он в районе 2000 рублей. Итого ваш плинтус обойдется в районе 5000 за один погонный век. Считайте сами, надо вам его устанавливать или нет.